Наша журналістка Анна Калюжна зараз знаходиться у духовно-профітницькому центрі кафедрального собору Української православної церкви, де сьогодні влаштували благодійний святковий обід для незахищених верст населення. Аню, тобі слово, що там відбувається. Дня студії. Ми зараз знаходимося в приміщенні духовно-просвітницького центру кафедрального собору Української православної церкви, і тут щорічний захід такий відбувається на кожне Різдво та Великодень організовують благодійний обід та свято для соціально незахищених верств населення. Також приходять літні люди, у яких немає в принципі рідних, і їх тут частують пасками. Яйцями та усіма великодніми е, стравами е, зараз вони е, їдять борщ з пампушками українську традиційну справу. Всі задоволені, е, дуже вдячні організаторам. Е, якщо чесно сказати, то не всі місця заповнені, тобто в Україні не, та, не так багато людей, які е, в цьому потребують такої допомоги. Є надія, що все буде добре. Хотіла б я поговорити зараз з отцем Павлом. Христос Воскрес. Ви істинно Воскрес. Кому, скажіть, будь ласка, прийшла така ідея, такі обіди організовувати? У нас директор нашої галереї Ксенія Зазуля. Вона, як би, є організатором всіх проєктів, які відбувають тут. От, і е, в минулому році вона сініціювала цей проєкт благотворительные пасхальные обеды и этот проект был благословлен покойным митрополитом Владимиром предстоятелем Украинской православной церкви вот и слава богу с его благословения все как-то оно прошло более или менее гладко конечно были свои какие-то трудности какие всякое доброе дело оно должно проходить с искушениями вот потому что это нормально как бы, такой духовно-нравственный закон вот. Ну, в принципе, слава богу, Божьей э, милостью. Вот э, есть люди, которые также финансово поддерживают эти проекты. Ну и вот, как вы видите, сегодня э, это работает. А запрошено найти Ну, Вообще у нас... Э, не то, что вот, два раза там, или раз в году происходят вот такие э, мероприятия. Каждое воскресенье у нас э, работает воскресная школа для людей уже пенсионного возраста. Вот, и как раз большинство из них являются социально незащищенными. Вот, и э, приблизительно раз в две недели вот, им выделяются какие-то пайки, продуктовые пакеты там какие-то крупы, сахар, постное масло, печенье, для того, чтобы хоть ну, в силу наших возможностей хоть как-то поддержать этих людей, которые находятся в нужде. Вот. Ну, большинство из них, вот, из, из сегодняшних присутствующих, присутствующих, это как раз являются эти прихожане или посетители воскресной школы. Вот. Ну и, естественно, конечно, есть люди, которые бездомные, которые вообще вот... наверное, не чувствует того торжества, і ми помагалися хоч проблемную скрасити вот, проблемну ситуацію і хоч покормити. Вот. Я думаю, для цих людей це вже буде большой праздник. Я думаю, що, э, я б хотіла, щоб ви привітали всіх українців зі святом, все таки сьогодні світле свято і соціально захищених, і соціально незахищених всіх. но э, действительно хочу обратиться э, к всем жителям украины и не только вообще это касается любого человека вот христос воскресе пускай эти слова будут вечно живыми вечно э, актуальными для всех нас и как э, приветствовал всех приходящих э, преподобный Серафим Саровский, он всегда говорил «Христос воскресе, радость моя», независимо э, от того, был это пасхальный период или даже период Великого Поста, э, потому что он жил этим. И э, я хочу сказать, подчеркнуть, что если мы, каждый из нас будет жить тоже вот э, христианской жизнью, и смыслом нашей жизни будет являться Христос, наша жизнь будет христоцентричной, то тогда и э, в в жизни каждого человека, в жизни каждой семьи, как ячейки нашего общества. И вообще в стране, в мире будет все прекрасно и хорошо. Христос воскресе! Вы истинно воскрес! Дякую вам дуже, студия!